Давайте посмотрим, стучит, гремит и так далее. Думайте о себе, загадывайте себя. Так. Стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит, стучит. Разборки могут быть с кем-то, но даже не сколько разборки, сколько, знаете, как отстаивание каких-то своих позиций. Так, что конкретно? Может, вы будете тут мачо завоевывать какого-то. Смотрите, здесь, скажем, в какой-то степени, да, вы здесь как пытаться будете кого-то охомутать. Человека, с которым проходите жизненные уроки на сегодняшний день. Но этот человек, вы над ним имеете некую власть. То есть вы ему дорога, вы ему нужна, но на сегодняшний день, возможно, вы либо в ссоре, либо в непонятном общении. Здесь также, кстати, возможно даже расстояние. Но, да, здесь, скорее всего, расстояние. Но этот человек все равно будет в вашей жизни. Вы как вот вы хотите быть с ним, вы прикладываете усилия, вы будете с ним. То есть вы будете это отстаивать, эти позиции. Так, дальше. Гремит. Здесь сама вы. Сияющая жезловая мадам. Так, что гремит? Здесь, смотрите, если хотите наладить свою жизнь, вместо того, чтобы сидеть, грезить и мечтать, вы здесь будете пытаться улучшить свое, возможно, финансовое положение. Здесь есть какие-то сложности. Такое ощущение, что немножко на данный момент присутствует какая-то зависть. И все ваши усилия по зарабатыванию денег как будто бы идут в прорву. Знаете, работаю, все то же самое дело, а деньги почему-то куда-то уходят. Вот как-то так. Как будто их нету, не хотят идти. То есть, ну, вы здесь найдете выход из ситуации, она как сама собой решится даже потом. Дверь откроет. Дверь откроет какая-то, скажем так, взаимовыгода. Взаимовыгода однозначно, да. То есть дверь откроет все-таки то, что вам положено, вы получите. Здесь связано с финансами, улучшение финансов, благополучие финансовое. Не нужно сидеть, накручивать себя здесь зазря. То, что ждете, получите. Ваша финансовая сторона, она разрешится. Также, кстати, возможно, еще какое-то сообщение от мужчинки. На сердце. На сердце все. Ни во что не верю, ничего не хочу, ничего не знаю. Все. Закрылась в каких-то своих размышлениях, рассуждениях, что-то там пытаетесь копаться, разобраться. Короче, накрутки на сердце. Под сердцем. Так, под сердцем. Под сердцем все. Хочу все поменять и пойти искать свет в конце тоннеля. Хочу изменений. Под сердцем все-таки вам хочется денежек. На данный момент тут даже не сколько мужик какой-то вас волнует, а вот все-таки денежная сторона вас беспокоит, почему какие-то сложности с финансами. Но финансы улучшатся, не переживайте, не изводите себя. Финансы улучшатся, более того, здесь, причем, знаете, как вот, ну, тут кто-то чуть-чуть вам как позавидовал, отсюда и застой идет. Но ситуация изменится по финансовым, вы найдете решение вопроса, причем, знаете, как вы заслуживаете на то, чтобы у вас улучшилось финансовое положение. И сердце успокоит. Ну, все. Идут полные перемены. Сейчас посмотрим, куда они идут. Обновление какой-то жизненной ситуации в вашей жизни идет. Здесь, кстати, вот сердце успокоит. Здесь мужчинка вылазит. Мужчинка, который где-то далеко, непонятно с ним какое-то общение. Вы не понимаете, как он к вам относится. Он не понимает, как вы к нему относитесь. Но сердце успокоит тем, что вы налаживаете с этим человеком контакт. У вас идет гармония и понимание в этих отношениях. Прекрасный расклад.